Здравствуйте, меня зовут Эштар, фамилия Ради, мне 19 лет и я из города Киева. Мое имя означает богиня Вавилона, богиня любви. Я пою где-то с 8 лет, в принципе, профессионально. Голос краины. На жаль, экзотичная внешность не чинно допоможе Эштар під час выбору на ослеп. Тож, или не упустят зерковые тренеры еще одну яскравую участницу. Сейчас буду выходить. Надеюсь, все получится. Нервничаю, нервничаю. Надеюсь на хороший исход. I love you, but I gotta stay true. My i please stop playing games. I don't know what this is, do you got me good, you knew you would. I don't know what do, you do we well. I'm on your spell. Но слава Богу, что никто кнопки не нажал больше. Добрый день, как вас, вас звать? Меня зовут Эштар. А вы цыганка? Нет, арабка. У меня папа араб, а мама украинка. Да, я зрозумів, что Стас очень сильно расчарован и расстроился из-за того, Да, приборный Да, на наш приборный шнур нас подвел. Но вы знаете, я думал, что если никто вас не поддержит, я тогда нажму. Но как только нажал Руслан, я понял, что все, уже хорошо. Вот, уже можно за вас не волноваться. Все равно я вас еще точно увижу. Русь, мы тебя поздравляем. Драйв, драйв, круто, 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 есть! Yes! Отлично! Как я раздавилась! Да, потенциал! Настоящий потенциал! Горячие девочки! О, хорошо! горячие или холодные? Спасибо большое! Привет! ну я тебя поздравляю. Да, я тебя по-мужски, я тебя не хочу по-мужски поздравлять. Я тебя как мать, девочку поздравляю. Молодец. В какой момент тебя отпустила? Потому что вышла ошарашенная. Наверное, все-таки когда повернулась Руслана. Хотелось бы, чтобы кто-то из наших мужчин проекта, наших мужских тренеров развернул свое кресло. Кого, кого, кого ты хотел? Стас Пьеха. Знаешь, мы на этом проекте слышали что-то около 60 раз от Русланы слово «круто». И вот сейчас, в 61-й раз, наверное, ну, может быть, я ошибаюсь в подсчетах, мы слышали это слово снова интонации. Тебе достался рекорд. В любом случае, я поздравляю тебя, ты в проекте, ты на голосе краин Спасибо большое. И учти, что все только начинается. А теперь отмечать, ребята. Все мечты сбываются, надо только верить.